Всем привет! Хочу сегодня поговорить о люфте переднем мосте. Но хочу перед этим сказать, если вы ставите, у вас шруза стоит, и вы ставите вот эти шпильки с этими гайками самими, которые не откручиваются, не доверяйте этим гайкам, ставьте гравера, а шпильки закручивайте на фиксатор резьбы. Хочу поделиться тому, что вы замучитесь, эти шпильки будут откручиваться. Ну, давайте сегодня про люфт. Если у нас люфт, как сказать, флянцы переднего моста, хотя и заднего, все одно и то же. Если взяться вверх-вниз, флянец трясется. Я не говорю про тот люфт, который ты дергаешь кардан лево-право, ну, то есть в шрузах, в передних, везде люфт. Я говорю про флянцы вверх-вниз, дергается, шумит, визжит, воет, вибрирует. Вот. Видите, как трясется вибрация, вой стоит. Давайте разберемся, как же можно причину исправить быстренько и без всяких проблем. Вот смотрите, гайка почти открученная, то есть или втулка осела, или подшипник осел, но гайка прямо спокойненько вращается. Давайте сейчас я откручу эту гаечку и посмотрим, что у нас же внутри, если кто-то собрался делать. Я снял флянец, ну то есть гайку спокойно открутил. Гайку обязательно ставьте новую, всегда новую ставьте, когда будете обратно собирать. Видите, это там подшипник конусный. Кто-то задается вопросом, как тянуть. Тяните до того момента, пока не будет люфта. Перетягивать не надо. Крутнули гайку, когда будете заворачивать флянец. Проверили, есть люфт. Потянули еще чуть-чуть. Проверили, есть люфт. Потянули еще чуть-чуть. Нету люфта. Все, оставляем. Вот, давайте выйдем сальничек отсюда. Такое колечко проставленная шайба. И под ней уже стоит подшипничек. Давайте посмотрим. Вот так. Сейчас достанем. Она ну, то есть подшипник конусный, нельзя сильно его тянуть. Нам достаточно сделать так затяжку, чтобы не было люфт, чтобы подшипничек прижался, но не затянулся. Это вам подшипник, а не какая-то шайба. Достанем, посмотрим, потрясем, посмотрим, гремит, не рассыпается, все нормально. То есть в моем случае можно ставить все обратно, там распорная втулка. Ну ладно, собираем все обратно, и в принципе можно ставить новую гайку, притягивать флянец. Ну и все, погнали, вставляем флянец. Просто не тяните сильно. Вот даже сейчас затянул до такого момента, чтобы исчез просто люфт. Я просто затянул не сильно, вообще не сильно. Просто пока исчез люфт. Тянул обычной трещоткой. Мне хватило спокойно сил. Тянул до такого пора, пока просто подшипнички плотненько прижаются. Потянул. Есть люфт, как я вам говорил. Вот, я затянул чуть-чуть. Люфт пропал. Все, на этом хватит. На этом, друзья, пока. Хочу сказать, на данном ролике гайка закручена старой. Это я сделал для вас, чтобы вам показать. Так я сейчас буду опять все разбирать, и смотрите другое видео. А так достаточно просто тянуть до тех пор, пока исчезнет люфт. Нельзя перетягивать. У вас исчез люфт, не надо дальше тянуть. На этом хватит, и все, можно продолжать кататься. На этом еще раз пока.